Ну и мы переходим к следующему нашему гостю. У нас в студии Дмитро Михайлов, депутат Лисичанської міської ради. Пане Дмитро, добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Хотіла, по-перше, поговорити про потяг єднання, який завершився Труханівська Січ. Ви приймали в ньому участь. Які у вас враження? Ну, це вже був по счету третій поїзд. Перший був на Донеччину, другий гостив в маї місяці у нас, а в Луганській області. Это был третий поезд, который на борту повез студентов и активистов из Луганской и Донецких областей. И путь пролегал от Винницы до Ровно, то есть по всем областям Западной Украины. Ну, впечатления, какие могут быть впечатления, скажем так, от путешествия? Конечно, позитивные. Но с другой стороны это не совсем были путешествия, потому что все 17 дней, которые мы провели в поезде, это была ежедневная работа, это планирование, потом подведение каких-то итогов. И ну, было такое, что в пол седьмого подымался, просыпался поезд. И уже где-нибудь в 11 часу вечера только на борт поезда возвращались его пассажиры. Поэтому здесь была в чем-то и усталость, но она нивелировалась, конечно, теми впечатлениями, которые получали от общения с молодежью в первую очередь, которая проживает в областях Западной Украины. Также от той программы, которая была организаторами подготовлена, спланирована, это и концерты были, в принципе, и экскурсии, ну и самообщение, то есть от школ до вузов, в принципе, мы посещали, ну, то есть возрастная категория была ну, относительно широкой. Но и все-таки, с какой вообще программой ехали, какие, возможно, концерты давали, что, что вообще делали? Значит, ехали туда в первую очередь для общения. Потому что только в диалоге можно услышать друг друга, понять друг друга, развеять какие-то стереотипы, развенчать мифы которые, возможно, есть с той стороны, ну, то есть на западе Украины, которые у некоторых до сих пор есть и на Донбассе. Но ну, как показал сам вот процесс общения, ну нет у нас, в принципе, западной и восточной Украины. Есть у нас единая Украина, где живут украинцы, в разных областях могут быть какие-то свои традиции, свои ну, обычаи. Вот. Это единственное, что нас ну, может отличать. Да? Нас может отличать общение. Вот мы здесь в основном общаемся на русском языке, там в основном общаются на украинском языке, но у нас ни в одном из городов не возникла проблема, что кто-то где-то кого-то не понял. Даже детвора школьники свободно понимают русский язык и точно так же, как и все пассажиры поезда досконально владеют украинским языком. Итог поезда такой был, что различий нет, Украина едина, есть у нас Проблемы, да, мы их на итоговом, скажем так, на подведении итогов выявили, да, это брехня, байдужесть и бескарность, которые убивают, в принципе, нашу страну. Это касается и Донбасса, это касается и Подилля, и Галычины, и Закарпатья, и Волыни. То есть эти проблемы существуют везде. И очень плохо, что в настоящий момент ну, наверное, не сформулирована национальная идея, которая бы могла вот действительно объ... вокруг которой могли объединиться все украинцы. Был такой толчок, это 13-й год, 14 Майдан, но он где-то, ну, не выполнил он то, чего ожидали от него. Мы вот два с половиной года, а вот уже три, прошло, а в принципе ну, таких ну, изменений кардинальных нет. Но ну, нам сейчас восточный сосед помогает объединиться, но ну, единственное, что очень дорога цена этого объединения, потому что очень много крови. Это что касается общений. С нами в поезде ехал оркестр генерального штаба вооруженных сил Украины. Замечательные ребята с огромнейшим репертуаром играют все, на уши ставили все города и поселки, где мы были. Поэтому было очень интересно. Кроме этого, было ряд коллективов. Киевский был коллектив, со Старобельска был коллектив, Флайнс Вон. Это Сергей Летучий и Алексей Лебедь. Интересную программу тоже привезли, поэтому пытались показать мы, что мы умеем здесь. Но в свою очередь нам, наша принимающая сторона, так скажем, попыталась показать, чем они владеют, какой у них ну и репертуар есть у некоторых коллективов. Ну а вот и все-таки говоря о понимании, было ли понимание у принимающей стороны, у западной Украины того, что к ним приехали люди из по факту области области, в которой идет война, было ли вот ощущение того, что хоть какая ну какая-то боль наша чувствуется? Ну одной из части программ нашей было почти не памяти воинов погибших в АТО а также героев Небесной Сотни практически по каждому населенному пункту прокатила Западной Украины прокатилась беда поэтому для них в принципе это близко очень много волонтерских организаций которые оказывают помощь но что бросилось в глаза простые люди, студенты, общественность очень радовалась общению, очень радовалась нашему приезду. Скажем так, чиновники не сильно горели каким-то, ну не могу сказать про всех, но было видно, то есть за огромными караваями, которые нам выносили к поезду. При встрече была абсолютная холодность и расчет на то, чтобы организовать программу так, чтобы не дать нам как можно больше пообщаться вот именно с людьми. Поэтому в некоторых городах вообще власть проигнорировала поезд. В некоторых городах программа была создана так, сформирована, чтобы не дать возможности пообщаться. Но поначалу нас это как-то ну, напрягло, потом мы потихонечку-потихонечку перестроились, и все вот эти попытки перевести диалог в концерт, скажем так, или в экскурсию переделывали на свой лад, пытались даже из зала выбирать администрацию, то есть учителей или преподавателей в вузах, дабы чтобы студенты один на один могли обсудить ряд вопросов. Такой вот вопрос, по вашему мнению, почему вот местная это власть. Ну, я думаю, что все равно какие-то стереотипы еще живут. и... Ну, типа вы к нам со своим ну, не здорово лезьте, может и такой вопрос быть. Я еще чуть-чуть вернусь по поводу о том, что, ну, понимание да, того, что здесь идет война. Мы пытались вывести на откровенный диалог аудиторию, чтобы нам задавали всевозможные вопросы, вплоть ну, до неприятных, так скажем. Да, мы слышали такое, что хватит здесь о войне. Да, были молодые люди, говорили о том, что хватит о войне, она уже как бы вот здесь. Поэтому давайте о чем-то другом. Мы слышали вот в Виннице обвинения о том, что это мы допустили здесь такое, и мы должны сами разрулить эту ситуацию. Но это единичные в основном были высказывания. В основном люди абсолютно понимают, что у них война за тысячи километров, они могут от нее как-то абстрагироваться, а детвора, которая живет на Донбассе, она не может. К сожалению, закончилось уже наше эфирное время. Спасибо вам большое за то, что пришли сегодня и поделились своими впечатлениями от вашей поездки. Я напомню нашим телезрителям и радиослушателям, что мы общались с Дмитрием Михайловым, депутатом Лисичанского горсовета.